Муса Джалиль. Варварство. Они с детьми погнали матерей и ямурить заставили. А сами они стояли кучка дикарей и хриплыми смеялись голосами. У края бездны выстроили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Пришел хмельной майор и медными глазами окинул обреченных. Мутный дождь гудел в листве соседних рощ, и на полях, одетых мглою, и тучи опустились над землею, друг друга с бешенством гоня. Нет, этого я не забуду дня. Я не забуду никогда, вовеки. Плакали, как дети реки, и в ярости рыдала мать земля. Как солнце скорбное, омытое слезами, сквозь тучи вышло на поля. В последний раз детей поцеловала, в последний раз. Шумел осенний лес, казалось, что сейчас он обезумел. Гневно бушевала его листва вокруг, сгущалась мгла. Я слышал, мощный дух свалился вдруг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг. Прижались к матерям, цепляясь за подолы. И выстрела раздался резкий звук, прервав проклятие, что вырвалось у женщины одной. Ребенок, мальчуган больной, головку спрятал в складках платья. Еще не старая женщина. Она смотрела ужаса полна. Как не лишиться ей рассудка? Все понял, понял, самолетка. Спрячь, мамочка, меня, не надо умирать. Он плачет, и как лист держать не может дрожи. Дитя, что ей всего дороже. Нагнувшись, подняла двумя руками мать. Прижала к сердцу, против дула прямо. Я, мама, жить хочу. Не надо, мама. Пусти меня. Пусти. Чего ты ждешь? И хочет вырваться из рук ребенок. И страшен плач, и голос тонок. И в сердце он вонзается, как нож. Не бойся, мальчик мой. Сейчас вздохнешь ты вольно. Закрой глаза, но голову не прячь, чтобы тебя живым не закопал палач. Терпи, сынок, терпи. Сейчас не будет больно. И он закрыл глаза, и заолела кровь, по шее лентой красной извиваясь. Две жизни на землю падают, сливаясь. Две жизни и одна любовь.